Выращиваю травку для своей любимой кошечки. Для этого я беру емкость, у меня пластиковая. Туда настилаю вот такие вот бумажные салфеточки или туалетную бумагу. Достаточно плотным слоем. Купила на Wildberries вот такой овес. Он подходит и для людей. Насыпаю достаточно щедрый слой в емкость. После этого достаточно обильно проливаем водичкой. Взяла салфетки у меня кухонные и застелила верхний слой салфеточками. После ставлю на батарею для проращивания. Когда прорастет, уже можно будет убрать салфетку.